Всем привет! Сегодня мы с вами нарисуем фэнтезийный глаз цветными карандашами. Для этого нам потребуется бумага. Я пользуюсь бумагой для черчения. Простой карандаш, которым мы сделаем набросок. Ластик-клячка, которым мы уберем верхний слой карандаша. Обычный ластик для особенно въевшихся штрихов. И, конечно же, цветные карандаши. Мы будем рисовать цветными карандашами Невская палитра, и понадобятся нам вот такие номера. Итак, для начала нам нужно сделать грубый набросок рисунка. Берем листик и примерными штрихами показываем, где мы хотим, чтобы находился наш глаз. Достаточно грубо, просто помечаем его размер и расположение. Далее нужно придать ему форму. Я хочу, чтобы этот глаз был примерно такой же формы, как этот, то есть удлиненный и миндалевидный. Для этого прорисовываем верхнюю дугу и также прорисовываем нижнюю с легкой выемкой здесь. В этом углу глаза находится слезный каналец, поэтому этот угол глаза должен быть уже. Здесь мы оставляем глаз более круглым. Общая форма готова, и мы можем немножко уточнить все. Помечаем слезный каналец, рисуем радужку и зрачок. Выбираете то место, куда вы хотите его поместить, и, соответственно, там помечаете. Заметьте, что радужка не должна быть полностью видна, потому что если оставить радужку полностью видной, будет впечатление, что персонаж широко раскрыл глаз от удивления или от ужаса. Если вы хотите именно такого эффекта, то, конечно, да, вы можете оставить радужку полностью видной. Если же нет, то лучше спрятать ее края под веками. Я не хочу делать зрачок круглым, потому что глаз у нас фэнтезийный, я сделаю его чуть удлиненным вверх и вниз. Следом легко отмечаем толщинку нижнего века. Не нужно это делать слишком подробно и отчетливо. Мы не рисуем реалистичный глаз, поэтому излишнее количество деталей ему не нужно. Отмечаем верхнее веко. Прорисовываем складочку здесь. И складочку здесь. Я не прорисовываю складку целиком, лишь отмечаю ее по краям. Также я люблю добавлять складку здесь легкую и здесь. Следом можно сделать реснички. Они у нас будут также достаточно схематичные, больше похожие на стрелки, которые рисуют на глазах. Ресничку нижнего века мы начинаем не от края глаза, а от края толщинки века. Далее мы можем сделать украшение. На этом глазу я сделала украшение в виде каких-то непонятных странных шипов. И, в принципе, я сделаю здесь примерно так же. Для начала я хочу легко пометить линию расположения, линию движения, скажем так, этих шипов, чтобы уже на нее ориентироваться при их рисовании. Шипы эти я рисую просто легкими кривыми линиями, не придавая им каких-то конкретных форм, потому что они не являются главной темой этого рисунка, а служат лишь его оформлением, обрамлением. Единственное, чего я придерживаюсь, это направление. Они направлены в ту сторону, чтобы подчеркнуть направление глаза. И следом нам надо подумать, откуда будет падать свет. Допустим, он падает отсюда, и, соответственно, с этой стороны мы рисуем блик на глазу.
Наш набросок готов. Перед тем, как его красить, стоит пройтись по нему ластиком-клячкой. Это нужно для того, чтобы убрать верхний слой простого карандаша. Если мы этого не сделаем, то высока вероятность того, что карандаши цветные размажут простой карандаш по рисунку, и он станет грязным и неопрятным. И также в целом нам нужно скрыть лишние линии и почистить рисунок от них. Сделать это можно, просто покатав ластик-клячку по рисунку. Как вы видите, простой карандаш стал очень бледным. И уже более точечно убрать линии, которые вам не нужны, но которые остались. Если какие-то линии оказались слишком тонкими и из-за этого тоже стерлись, но они вам нужны, можно слегка их уточнить и привести к общему тону клячкой. Теперь настало время цветных карандашей, и я сразу расскажу о том, как мы красим радужку. Радужка представляет из себя усеченный конус, внизу которого, в вершине, где должна была находиться вершина, у нас находится зрачок. Соответственно, когда свет падает на глаз, он падает не на всю радужку равномерно и попадает на одну ее сторону. Допустим, если свет падает отсюда, он, соответственно, попадает сюда. Над радужкой есть прозрачный купол, поэтому блик располагается как раз-таки со стороны падения света. И получается так, что блик у нас со стороны падения света, а светлое место на радужке с противоположной стороны. Также форма радужки вносит нюансы в то, где располагается зрачок. При повороте глаза зрачок находится не в центре радужки, а немножко смещается, как если бы вы поворачивали воронку. Вы бы видели, что отверстие тоже перемещается из центра немножко вбок. Исходя из этого, мы уже будем красить радужку на нашем глазе. Сперва возьмем карандаш номером 37. Им, не сильно нажимая, легким штрихом прорисовываем контур радужки. Для чего мы это делаем? Во-первых, это поможет нам ориентироваться в рисунке лучше. Стилистика данного рисунка позволяет ему иметь контур. А во-вторых, даже несмотря на то, что мы сняли верхний слой простого карандаша, он все равно может размазаться. Поэтому таким образом, проводя цветной контур поверх контура простого карандаша, мы как бы запираем графит и не позволяем ему размазываться при закрашивании рисунка. Когда мы сделали легкий контур, берем цвет номер 46. Этим цветом мы будем делать светлую область на радужке. Поскольку свет падает отсюда, соответственно, светлая область будет здесь. Очень легким штрихом помечаем примерно, где мы хотим ее разместить, и закрашиваем. Я закрашиваю рисунки разными штрихами. Иногда я ввожу карандаш по кругу, иногда делаю штрихи прямые. Все зависит от того, насколько мне удобно работать в данной области тем или иным способом. Круговые движения позволяют покрыть область достаточно ровным цветом, без каких-то проплешин или усилений цвета. Теперь мы дошли до края освещенной области. Я не хочу его оставлять резким, я хочу сделать плавное перетекание из более светлого в более темный цвет. Поэтому здесь я постепенно начинаю сбавлять нажим и мягко уводить цвет в белый. Как вы видите, я захожу на то место, где будет находиться более темный цвет. Это позволит сделать мягкую, приятную глазу растяжку. Возвращаемся к карандашу номер 37.
И уже им покрываем более темную область глаза. Дойдя до того места, где мы начинали уводить светлый цвет в белый, мы также начинаем наслаивать на него синий цвет, уводя его в прозрачный, так сказать. И доводя его примерно до того места, где мы ранее помечали светлую область. Итак, у нас получился плавный градиент. Следом возьмем цвет номер 33 и добавим в радужку немножко сиреневого. Это мы делаем тоже со стороны тени. В самом темном месте мы наносим наиболее плотный слой и затем начинаем сводить цвет на нет, так же как мы делали с двумя предыдущими цветами. Номер 33 достаточно ломкий, поэтому будьте осторожны, не давите сильно на кончик, иначе он может треснуть и отлететь. А карандаш вопьется в бумагу и оставит на ней глубокое пятно, которое может быть достаточно сложно стереть даже твердым ластиком. Вот о чем я и говорила. Да, именно так это и происходит. Далее я добавляю чуть более темный контур на каждый из участков. Соответственно, на этот темно-голубой цвет я добавляю контур сиреневого, на светло-голубой цвет контур темно-синего, темно-голубого цвета. И слегка-слегка я этот контур делаю мягким, добавляя легкие штрихи. Как бы также свожу его на нет, но в более узкой области. В завершение радужки я добавлю в нее немного цвета номер 40, темно-синего. Введу я его также на контурах и совсем немножко в теневой части. От грифеля остаются крошки, их нужно время от времени снимать, чтобы случайно не размазать по рисунку. Это можно делать рукой, но тогда ваша рука будет цветная и разукрашенная. А можно делать мягкой-мягкой кисточкой. Очень удобно смахивать. Просто у меня сейчас, к сожалению, кисточки нет. Теперь переходим к зрачку. Для него нам понадобятся цвета номер 37 и 40. 40-м цветом аккуратненько уточняем контур зрачка. Я не хочу делать его черным, я хочу сделать его мягким и цветным. Опять же, глаз у нас фэнтезийный, и это добавит ему нотки волшебства.
Когда контур уточнен, берем номер 37 и закрашиваем им вот эту область. Также в центре этой области и внизу, ближе к центру и нижней части, мы делаем цвет достаточно плотным, а далее уводим его в прозрачный. И переходим к номеру 40. То же самое. Оставшиеся белыми области мы закрашиваем плотным цветом, а затем, постепенно уводя его в прозрачный, начинаем перекрывать более светлую область. Этот карандаш также достаточно хрупкий, как и фиолетовый, поэтому стоит осторожничать с ним и сильно не давить. Итак, зрачок готов. Теперь переходим к самому глазу и внешней области. Сперва возьмем цвет номер 68. Им мы сделаем контур внешний глаза. И также мы этим же цветом отметим толщинку нижнего века. Но мы не будем проводить ее целиком, а наметим лишь самые крайние области. Этим же цветом, но очень-очень легко мы покажем, где находится слезный каналец. И все морщинки и складочки. Далее перейдем к ресницам. Ресницы мы сделаем синими, с легким сиреневым оттенком с краю. Соответственно, цвета номер 40 и 33. Для начала аккуратненько помечаем внешний контур ресниц. И внутренний. Теперь закрашиваем ресницы плотным синим цветом. Также хочу обратить ваше внимание, когда мы делаем цветной контур и затем его закрашиваем, часто получается так, что контур мягче и светлее, чем закрашенная область. И получается, что край становится нечетким, расплывчатым. Я лично этого не люблю, поэтому после закраски я всегда уточняю контуры и привожу их к более твердой
к более четкой грани. Если вам нравится мягкий контур, вы, конечно же, можете этого не делать. При желании вы можете добавить здесь реснички. Так же, как я, например, сделала на этом рисунке. Несколько полосочек. Но на этом глазе я не хочу этого делать, поэтому оставлю его таким, более строгим. Еще одна вещь, которую мне нравится использовать в рисунках – сообщение контуров. Что это значит? Я ввожу в соседние друг с другом объекты цвета друг друга. Фиолетовый сюда вводить особого смысла нет, его не будет видно на таком темном цвете. Но синий я введу в контур радужки. На мой взгляд, рисунки с таким образом покраски контуров становятся более цельными. И в целом мне нравится то, какой эффект это привносит в работу. Позже я введу этот цвет и в другие области, но сейчас, покуда они еще не сделаны, я оставлю все так. И немножко сиреневого в край наших ресничек. Его можно вводить сейчас достаточно густо, потому что цвет темный. И чтобы этот оттенок был виден, можно не жалеть давления на карандаш. Теперь веко. Нижнее веко мы покрасим с помощью цветов номер 16 и 64. Цветом номер 64 я закрашу нижнюю область. Если вы этим цветом слегка попадете на шипы, ничего страшного. Он достаточно легкий и не повредит им. Закрашиваем очень легко, чуть-чуть гуще ближе к самому глазу и прозрачнее вдали от него. Цветом номер 16 мы аккуратно и нежно закрасим слезный каналец. И толщинку нижнего века. Я делаю цвет нижнего века более густым ближе к краям и более прозрачным здесь, в серединке. Возвращаемся к номеру 68 и наносим легкую тень на слезный каналец, под реснички и в области морщинок. Теперь нам потребуется наметить верхние шипы, чтобы мы их случайно не закрасили коричневым цветом, которым будем красить веко. Я это делаю карандашом номер 37. И сразу делаем то же самое с нижними шипами. Работаем с карандашом номер 68. Прокрашиваем им верхнюю область, также более густо к самому глазу и более прозрачно к внешней его стороне. Теперь берем номер 72 и наносим тени.
в этот угол века и в этот угол века. Сначала я более четко прочерчиваю края, которые мы прорисовали заранее, и после этого уже наношу сам цвет. В серединку чуть более густо наношу цвет номер 68. Добавляю его немного сюда и сюда. Здесь идет надбровная дуга, и от нее падает тень, поэтому я наношу этот цвет сюда, но не наношу сюда, потому что сюда попадает больше света. И теперь добавляю немного синего в коричневые тона. Это можно сделать как 37-м цветом, так и 40-м, чередуя их в зависимости от того, насколько темный вы хотите сделать этот оттенок. Теперь обратимся к цвету 80. Им мы сделаем тень, падающую от века на глаз. Очень легкой линией прорисовываем область, которую мы будем затенять. И не густо наносим этот цвет. Тень позволяет придать объема глазу и вывести на передний план яркие блики. Этот же цвет тени мы наносим и снизу, но не четкой линией, как делали это сверху, а плавным переходом. Тень сверху падает не только на белую часть глаза, но также и на купол радужки, поэтому сюда мы тоже добавляем тени. Ее мы добавляем синим цветом номер 40. Мы придали глаза объему. С появлением ресниц контур радужки стал немножко теряться, поэтому я чуть-чуть усилю его цветом номер 40 снизу, чтобы он чуть яснее выходил на передний план. И также я добавлю голубого цвета в нижний контур века, в контур нижнего века. И чуть-чуть синего. Добавлю немного розового цвета рядом со слезным канальцем. Совсем чуть-чуть, чтобы он лишь придавал оттенок. И теперь занимаемся шипами. Голубым цветом наносим светлые области. Я не буду слишком тщательно прорисовывать эти шипы. Сделаю достаточно грубо, схематично. Следом введу номер 37. И в завершение номер 40. Его я буду вводить не у самого дальнего края шипов, который находится
дальше всего от цвета, а на линии между светлым цветом и темным. Этот цвет будет более плотным рядом с освещенным участком и более мягким ближе к краю. И немного добавляем этого же цвета в контуры. Более ярко я добавляю его в сторону тени и нежнее на стороне, на которую падает свет. Также мне хочется немножко усилить тень вот здесь. И добавить немного голубых тонов сюда. И вот наш глаз готов. Таким образом вы можете делать глаза совершенно разного цвета. Главное помнить о том, куда падает свет на самой радужке и куда падает свет на куполе глаза. Также данный способ покраски пригождается и в маленьких рисунках, где глаз совсем крошечный, просто там он не настолько подробен, но мы также там помечаем более светлый участок радужки более светлым цветом и более темный участок более темным, соответственно. Глаз становится сразу живым, выделяется даже на маленьком рисунке, и это добавляет красоты и живости взгляда персонажа. Большое спасибо за внимание, надеюсь, вам понравилось и у вас получились классные глаза. До встречи и хорошего вам дня!